В американском штате Калифорния эвакуируют жителей прибрежных районов. Всего планируют вывести около 30 тысяч человек. Проливные дожди и штормовой ветер вызвали многочисленные оползни, которые угрожают разрушением населенных пунктов, расположенных на побережье. В 20 округах объявлено чрезвычайное положение. Стихия уже причинила материальный ущерб на сотни миллионов долларов. Около 350 тысяч жителей Калифорнии остались без электроэнергии.